Мы сейчас находимся на природном храме 4 стихий. Я хочу от себя поздравить славянцев с новолетием. Сегодня славянским Новым годом, с Новым летом. Сегодня в ночь пойдут из недр земли энергии, которые объединятся с космическими энергиями. И очень важно, чтобы пережить вот этот перелом энергии, наполниться. И тогда все у нас получится. Потому что мы все уже устали от этой лжи, от этого мира, от этих низменных пороков, от этой чванливой паразитарной системы общения, системы принуждения. Ну, я желаю вам вступить в завтрашний мир уже с новой энергией, с новым целым. Ну, всего доброго. Читайте мои книги, там в книге все есть, рассказывал. Чего? Вот только аккуратно. И что, кажется, не? Два раза не. Трактирит проведет. Вон еще один. Вон еще один. Вон, слышь. А, точно. Обалдеть просто!